24 лютого, о п'ятій ранку, Росія напала на Україну. Мене звати Дар'я Коломієць. Я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно. Тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Відсьогодні у М'юзикюрс я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава! Привет. Меня зовут Моисей. Мне 23 года. Я скрипач, музыкант. Родом из села Красная Ивановка. Петихатский район, Днепропетровская область. До военное время я жил, работал и учился в Киеве. Все время проводил там. Вся моя жизнь была, происходила именно там. И с 23 на 24 число мы выехали в Одессу, в сторону Одессы, на концерты, которые должны были произойти 20, 24 февраля. В Николаеве и в Одессе, в составе группы «Вселенная пленная». И за несколько часов до войны, дорога была очень тяжелая, я очень хотел спать. И за несколько часов до войны мы приехали в отель в Одессу. Я лег спать счастливый и в надежде на то, что я высплюсь. Через несколько часов меня разбудил друг и сказал, что началась война во что мне очень сильно не хотелось верить. Я хотел безумно спать. Я ложился опять. И мне опять начинали звонить. Я зашел и начал интересоваться новостями, которые приходили мне от близких. И пытался не паниковать. И надеялся на то, что это еще не серьезно. Возможно, это еще не так. И можно будет поспать. Я безумно хотел спать. Я пошел завтракать, спустился на первый этаж отеля и параллельно смотрел новости. С каждой минутой они все больше ужасали. Взрывы, ракеты. Очень начал переживать за родных и близких. Очень сильные переживания за них. Я прокручивал разные сценарии всего происходящего, которые просто с ума сводили. Через два дня я решился пойти в ЗСУ. Я не знал, получится у меня или нет, потому что я прописан в Киеве. И в Одессе я не одессит, я не знал, возьмут меня ли в Одессе. И я пошел в ЗСУ, и уже в первый день я заступил на пост и начал службу. Вот совсем не понимаю, что я буду делать, но скрипка была со мной. Это самое главное было для меня. И меня грело ощущение и понимание того, что я на своем месте. Я захотел быть частью этой истории. И я понимал, что я все делаю правильно. И мне было спокойно. Но было очень страшно. Ощущения были такие страшные, ничего не понятно. Но я не подавал виду, естественно. Все добровольцы, мужики точно так же пришли. Я, я понимаю, что это совсем не то, чем я занимался всю жизнь. Я никогда не держал оружие в руках. я понял, что мне придется этому научиться. Мне придется морально себе подготовить. Мне придется это все пройти. Я потихоньку, постепенно начал привыкать поддерживать боевой дух со своим сослуживцем. Играл на скрипке. И играю на скрипке. Вот. Я безумно скучаю. За родными и близкими. За Дашенькой очень скучаю. За братьями, за мамой. Я очень сильно жду, когда мы победим.